весна? Не, не думаю, не думаю, не думаю. Здравствуйте, мои хорошие. Бывает момент, когда не хочется смеяться, улыбаться, хочется просто посмотреть вокруг. Вокруг такая красота. Туман начинает потихоньку рассеиваться. Накапывает дождик мелкий. Я дома, на родине. Хорошо. Не хочется даже прыгать, бегать, плясать. Хочется просто посидеть и посмотреть вокруг. Не знаю, бывает такое у вас, не бывает. В дождливую погоду приходят такие мысли интересные, которые никогда не приходят, когда мы суетимся, бегаем, кипишуем, когда мы заняты. Да, интересная штука. То есть, насколько вообще мы люди зависим от погоды. Я на окошко все-таки закрою. На улице у нас вот такая погодка. Там вдалеке виднеется новое Пятигорское озеро. Окошко я, наверное, закрою все-таки, поскольку шумновато. Так вот, что касается людей. Когда людям грустится, слово страшное придумал. Когда людям грустно, им хочется побыть наедине. Я думаю, природа в этом может помочь. То есть ты, находясь на природе, даже в машине, заглушил двигатель, приоткрыл окошко и слушаешь пение птичек, шелест ветра. Ну, в данном случае я еще стою на трассе и слышу, как, проезжают мимо грузовики. Ну, это ладно, это мелочь. Ну, это даже не стоит обращать внимания. Бывает момент, ты сидишь и думаешь, а как же было раньше, когда вот людей было на свете совсем мало, когда расстояние между одним человеком и другим измерялось километрами. Было ли им грустно, было ли им весело, или они вообще не думали об этих вещах? Скорее всего, я думаю, они об этих вещах даже не думали. Это мы сейчас, в силу того, что жизнь так стремительно течет вокруг нас, мы пытаемся, мы вроде бы рядышком все, а на самом деле все порознь. То есть у всех свои интересы, у всех свои заморочки в голове, у всех какие-то свои дела сиюминутные, сиюсекундные, часовые, там, ежедневные. И мы пытаемся друг от друга отдалиться, живя вот так вот рядышком друг с другом. То есть вы представляете вообще себе головой такую вещь? Раньше люди жили на расстоянии в километры друг от друга. Люди объединялись, там в коммуны, в группы, у кого-то что-то еще, в деревне. Сейчас города, допустим, да? А вы послушайте любого городского жителя. Что он скажет? Я устал, я хочу за город, я хочу жить за городом. А спрашивается, для чего тогда все эти агломерации, конгломерации и все остальное, союзы, объединения людей в город, если люди все хотят вырваться и отдохнуть от этого? Может быть, наше на самом деле предназначение жить на сельской местности, на расстоянии, там, не знаю, 100 метров друг от друга, 300 метров друг от друга, а не жить в одних небоскребах. То есть, вы представляете, насколько мы ранимые существа, что и так нам не так, и так нам не так. Сложно все это на самом деле. Ну, сложно как? Сложно, может быть, сразу в понимании. Но видите, какая штука получается. Стоит людей собрать вместе, появляются недовольные. Стоит людей разъединить стороны, недовольны обе стороны, что далеко друг от друга. То есть как соблюсти золотую середину, непонятно абсолютно. Мы существа такие непредсказуемые, такие странные, просто жесть вообще. И вот получается, спрашивается, зачем мы объединяемся, чтобы потом разъединяться? Вот смотрите, дети вырастают под родительским крылом и улетают из дома. Для того, чтобы создать свои же ячейки, общество, свои же гнезда, в которых будут также собирать своих детей, и потом дети также будут от них убегать. Получается, что в идеальном варианте то, что подходит именно нам, как людям, просто не знаю даже, независимо от национальности там и чего-то еще, это жить в деревне. Видимо так. То есть
друг другу не надоели. Семья живет обособленно, но с другой стороны она в большой общности, деревне. Расстояния между друг другом большие, то есть родственники в одной деревне, родственники в другой деревне, изредка они все собираются, друг друга видят. А так получается непонятная ситуация. Мы живем в одном подъезде, но видимся раз в год. Как такое может быть? Мы живем на расстоянии, мы не знаем даже людей, которые живут в нашем подъезде. Если раньше мы знали этого, теперь мы этого не знаем. Хорошо это или плохо? Это ужасно, на самом деле, с одной стороны. С другой стороны, у нас появилась какая-то в стране такая, в принципе, хорошая тенденция. Наверное, эта тенденция пришла у нас к нам все-таки с Америки. То, что люди стали постоянно немножко мигрировать внутри нашей страны. Не эмигрировать из нашей страны, а мигрировать внутри нашей страны. То есть искать лучшего, но внутри нашей большой России. И это вполне понятно, это вполне применимо к жизни. Это приветствуется. Да, но с другой стороны, вы понимаете, человек, попадая в новый город, должен либо в него вжиться, либо, соответственно, он из этого города выпадает. Вот и поэтому возникает вопрос, все-таки нам жить лучше в городах или жить нам лучше в селах, где изредка друг друга видимся, где люди живут на расстоянии, люди более душевные, люди знают друг друга. Единственный минус, люди друг друга знают слишком хорошо. И поэтому это тоже не очень хороший момент. А в городе не знает ничего, а потом сюрпризы, а потом голова болит. Ой, что это, кто это, кто он такой, да я не знала, кто он такой был, да я не знала, кто она такая. Это в городе. В деревне все друг друга знают. И поэтому в деревне так облажаться нельзя. Получается странная ситуация. Нам вместе плохо, нам порознь плохо. Человек такое существо, потому что ему никогда не бывает хорошо, за исключением некоторых моментов. Вот я сейчас стою здесь, в красивом месте. Передо мной весь город, передо мной красивая природа, передо мной озеро, рядышком и город, и поля, и нетронутая природа. Три в одном. И это прекрасно. Это прекрасно в ближайшие 10, 15, 20 минут, пока я здесь нахожусь. Далее поеду я буду об этом помнить, да, но для меня будут важны уже другие вещи. И я опять вернусь в город, городскую суету, где люди живут рядышком друг с другом, и опять буду мечтать уехать в деревню, как и все вы, наверное. То есть уехать в деревню, но не навсегда. Если мы попадаем в деревню, прошла неделя, прошла вторая, начинается ломка интернета, а я вас понимаю прекрасно, как любители Ютуба, как всех остальных пользователей сети интернет. Ломка начинается. Ее можно перебороть, конечно, само собой, ничего там критичного нету. Но заметьте, мы же везде, куда мы едем отдыхать, берем с собой либо ноутбук, либо планшет, либо наш телефон, в котором мы сидим. То есть мы постоянно, мы боимся потерять эту связь с цивилизацией, с городом, с чем-то еще, понимаете? Насколько мы привязаны ко всем этим стереотипам и ко всем этим гаджетам, ко всем этим вещам, которые окружают нас, что мы боимся уйти в природу, мы боимся оторваться от всего этого. Для нас это дикость. Понимаете, для многих это дикость подумать о том, что он проживет час, два, три, день, два, три без телефона. Мы как какие-то зомби бегаем, заряжаем телефон быстрее, не дай бог, он выключится и нам не смогут позвонить. Это ненормально. Это просто ненормально. Это настолько мы себя привязали ко всем этим вещам, что мы от них зависим. Мы идем в ванну, берем с собой телефон. Мы идем в туалет, берем с собой телефон. А вдруг нам кто-нибудь позвонит? А кто нам позвонит в эти моменты? Ну, в принципе, бывает, конечно, звонят. Но по большей части мы можем телефон выключить и заниматься своими делами. Но! Всем пока! С вами был Антон Борода. Вот она, природа рядом. Рулетка лесная. Весь лес стал голубеньким из-за этих цветочков.